В частном доме одного из пригородов Санкт-Петербурга произведен капитальный ремонт ванной комнаты. Помещение ванной оформлено в теплых бежевых тонах. Мягкий свет бра и одинаковый рисунок плитки создали очень приятную и уютную атмосферу. В зоне умывальника установили встроенное зеркало и обрамили его керамическим декором. Также были установлены унитаз с инсталляцией и большая сантехкабина. Завершили оформление интерьера довольно большого помещения 5,5 квадратных метров установкой набора мебели для ванной комнаты.